поймаем. По-любому что-то поймаем, раз уже вот вычка есть. Я Плитка. Трохи поклевывает. Где жирный карась? Да, надо купить еще хотя бы три рогача щоб на чотири удочки було по рогачу. взагалі хочу рок Я шо, то блін, добре треба було його не трогати він поломаний він його оставив він же там залазить в забородах Этот самий. Рокпот пот... рок на рокпот треба купити Ну... Ты с карасем бачил, сколько ты просмотров набрал? О, я там в там поставил, как ты карася вытянул. Потому что -то на, за одну неделю только почти 7000 тысяч. Не? Нормально. Ну, не просмотров ты же знаменитый на это, на все слово. Да. Класс. Э... Наверное, нормально. Что, сошел? Что ты ну ты... А не, ну ты удочку так по... Подрывал. Не, е-е-е-е-е-е-е-е. Є, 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 є. Карась. Ну хороший, хороший. То держи, держи, держи его, щоб не втік от тебе. Ладно, карась. Да. Хороший. Ну скажу, Рома кажется с утра 15 карасил. Такие вот наши. Сейчас и мы до, до вечера налогом, да? Класс. Я не вижу, он где 길... Да, есть, есть, есть. Да. Для такого надо бацака, потому что Опа! это меньше, чем такие, как мы да? меньше, но все равно две такие, да? 700 точно есть Правда, Рома сказал, надо дала это закинуть. Главное, чтобы не поменялась погода, близкая. Да? О! О, вот маленький есть маленький. Нет, это заброс был далекий. карась. А -а. Я тянул. Карас. Есть? Я тянул, что-то керасик. Вот наш первый карасик. На верхний крючок взял, это означает, что он не с дна берет, а трошки выше от дна. Добрый Щук. Вот такие караси хорошие. Да, это тут наш... ...сегодня плотвычка и три карасика. Классная.